Игрок футбольной команды Медиполь Башакшехир Гаэль Клиши выступил в поддержку уйгуров и других тюрков, раскритиковав политику геноцида, проводимую Коммунистической партией Китая в Восточном Туркестане. Клиши поделился изображением, на котором была запечатлена рука в виде китайского флага, закрывающий рот женщины, из глаз которой льются кровавые слезы. Ранее народ уйгурского региона поддержали Месут Озил и игрок Галатасарая Софиян Фигули. Борьба Коммунистической партии Китая против ислама и мусульман не ограничивается Восточным Туркестаном. Согласно отчету агентства Bitter Winter, на протяжении последних 5 лет в рамках политики по китаизации ислама китайское правительство пытается изменить убеждения китайских мусульман и искоренить символы ислама в мечетях внутренних провинций. Стало известно, что в сентябре прошлого года прокитайское исламское общество провинции Хэбэй организовало семинар под названием «Китаизация ислама». От имамов и религиозных деятелей, которые приняли участие в промывании мозгов, потребовали беспрекословного выполнения указаний Коммунистической партии Китая и воспитания прихожан согласно принципам коммунизма, а также агитации китайской культуры и социализма во время пятничных проповедей. Также стало известно, что китайская администрация демонтировала купол и серповидные мотивы мечети Нануричау, Шимень и Наньмень в начале этого года, вместо которых установила лозунги, содержащие принципы социализма. По словам китайских чиновников, купол и исламские мотивы являются иностранными символами, проникшими в страну, которые необходимо уничтожить. США поддерживают позицию АСЕАН в том, чтобы не позволить Китаю превратить Восточное море в часть своей империи. Об этом заявил 27 июня госсекретарь США Майк Помпео. В своем твиттере Помпео подтвердил, что США поддерживают единое мнение руководителей стран АСЕАН о необходимости урегулирования споров в Восточном море мирным путем на основе международного права, в том числе Конвенции ООН по морскому праву от 1982 года. 26 июня по итогам 36-го саммита АСЕАН было сделано совместное заявление, подтверждающее важность сохранения мира, безопасности, стабильности, свободы судоходства и авиасообщения в районе Восточного моря. Руководители стран АСЕАН также подчеркнули важность выполнения в полном объеме Декларации о правилах поведения сторон в Восточном море. Сотни жителей Гонконга провели молчаливый протест против принятия закона о национальной безопасности. Демонстранты прошли до площади Монконг в сопровождении полиции. «Я здесь, чтобы оспорить данный закон», — сказала 25-летняя участница демонстрации. По ее словам, это не последний бой против китайских законов. Закон о национальной безопасности обсуждался в течение 3 дней Постоянной комиссией Национального народного конгресса в Пекине. Ожидается, что закон будет принят в ближайшие дни. Общее количество случаев китайского вируса во всем мире превысило 10 миллионов. Количество зарегистрированных случаев в США превысило 2,5 миллиона. По данным агентства Reuters, общее число людей, зараженных коронавирусом по состоянию на воскресенье, превысило 10 миллионов. Более 497 тысяч человек умерли от болезни COVID-19. За последние 24 часа в Бразилии, которая является второй страной с наибольшим количеством случаев коронавируса после США, было зарегистрировано 38 693 новых случаев, из которых 1109 с летальным исходом.